Тання, моє ім'я Андрій Гардашніков. Я знову завітаю до вас для того, щоб ми могли обговорити наше здоров'я. В сучасній медицині активно відбуваються реформи, і дуже важливо знати їх значення та можливі наслідки. Про те, якими є останні новини, ми поговоримо з Олегом Рибальченком, очільником медицини Кировоградщини. Хотілося б отримати ваш коментар стосовно ініціативи Кабінету міністрів щодо лікування хворих на гіпертонічну хворобу. Для хворих на гіпертонічну хворобу у листопаді цього місяця на території України і нашої області стартував пілотний проєкт з приводу забезпечення цих хворих, оскільки вони постійно повинні приймати препарати, що знижують артеріальний тиск. Такий цікавий механізм, який забезпечує реємбурсацію, тобто відшкодування витрачених коштів на отримання цих препаратів. Це відбувається таким чином, після, після консультації лікаря і отримання рецептів хворих на гіпертонічну хворобу, вони звертаються до визначеного аптечного закладу, в якому самі вибирають ліки для себе в залежності від власних уподобань і, ці, і ціни. Але п, саме за тією формулою, що визначив їм лікар у рецепті. После этого хворий доплачує лише разницу между этим відшкодуванням и вартістю цього. Препаратував аптечній мережі таким чином, у всіх хворих на гіпертонічну хворобу є можливість значно зберегти свої кошти і зекономити саме на лікуванні. Чи не спровокує це занадто великі черги? Ви ж знаєте, наш народ дуже любить, якщо щось є безкоштовним, так і утворюються величезні черги. Як ви будете боротися з цим явищем? На даний час ми теж дуже були застережені цим питанням, тому що в області майже 250 тисяч хворих на гіпертонічну хворобу, тобто. То одночасно, можливо, могли звернутися до лікувальних закладів майже чверть мільйона хворих. Але для, для, для цього ми визначили лікарів, які мають виписувати ці рецепти, і, окрім первинної ланки, залучили до цього ще лікарів-кардіологів, лікарів спеціалізованих закладів і таке інше, щоб збільшити саме пропускну можливість і спроможність лікувальних закладів. Але досвід показує, що ніякого ажіотажу немає в даний час, тому що хворі досить з порозумінням віднеслися до цього питання. Ще Кому невідоме про це, тобто ті відвідування, які зараз відбуваються, вони зовсім не прискаждають потокам хворим і ну великих черг на даний час немає. Наскільки планується велика тривалість цього, чи немає загрози, що якщо зараз не отримують вони цю знижку, да, за рецептом, то там колись вони запізняться і вже буде пізно. Наскільки мені відомо, цей проєкт передбачений і в бюджеті наступного року. Тобто цей проєкт, хоч, хоч він і пілотний, він буде продовжуватися в наступному року, році. Таких особих побоювань у нас немає. Пілотний проєкт визначений лише тому, що визначила саме група хворих на гіпертонічну хворобу, а в подальшому плануються хворі і на інші захворювання, тобто, можливо, ендокринологічне або, можливо, інші, це буде вже визначати Кабінет міністрів разом з Міністерством охорони здоров'я. Але в подальшому і інші хронічні хвороби, які потребують постійного прийому ліку, ліків сподіваємося, теж будуть мати можливість відшкодування цих ліків за рахунок держави. Магнитно-резонансна томографія. В чому сенс цієї технології? Коли саме нею користуватись і де в Кіровоградській області, це можна зробити зручніше та ефективніше. Бесідуємо з фахівцями приватної лікарні Святого Луки. МР-томографія є однією з самих. высокоинформативных нелучевых методов диагностики. И с помощью этого метода можно выявить и в плане скрининга, и в том числе и хронические заболевания на довольно высоком уровне. Почему я сказал нелучевые методы диагностики? Да, почему я не лучевые методы диагностики? Потому что в основном используется рентгеновская диагностика и ультразвуковая. В ультразвуковой используется УЗИ-луч, а в рентгенское излучение, которое негативно влияет на организм человека. На нашем аппарате аппарате МРТ полторы, полторы теста используется мощное магнитное поле, которое позволяет э, создать специфические условия э, для того, чтобы получить э, изображение от внутренних органов и тканей. Э, таким образом, оценить их состояние. Сколько всего подобных аппаратов МРТ в нашей области и в чем властные резны между ними? В области всего лишь три таких аппарата ну, из серии МРТ. Они все разные. Ну, например, в областной больнице стоит низкопольный МР-томограф, он отлично работает, но у него очень низкое магнитное поле и он очень долго работает. То есть для того, чтобы посмотреть всего лишь один головной мозг, требуется примерно полчаса времени. Это очень много, допустим, при ишемических инсультах. В Светловодской центральной районной больнице стоит тоже низкопольный аппарат, хотя он более современный, но он тоже с ограниченными возможностями, потому что у него недостаточное количество специального оборудования. Наш иммортамограф на сегодняшний день полутора Тесловый, с, как я уже сказал, очень высоким магнитным полем. На этом аппарате можно проводить практически все виды исследований, начиная от головного мозга, сосудов головного мозга и заканчивая костями и со состоянием костного мозга хочу уточнить почему потому что именно самих костей мы на этом аппарате увидеть не сможем это информация больше для травматологов вот. а сможем увидеть последствия травматических изменений допустим отек костного мозга нарушение целостности внутрикостных структур ну и так далее просто и как самый анализуя ликар рентгенолог материал, отриманий під час сеансу МРТ. К нам поступила пациентка. 73 -го года рождения после рентгенографии коленного сустава после рентгенографии... я увеличу после рентгенографии коленного сустава у нее никаких изменений было, не было обнаружено но она продолжала жаловаться на боли в суставе мы провели м томографию это одна из коротких последовательностей которая позволяет рассмотреть состояние костной структуры внутрикостной структуры и мы обнаружили т образный перелом больше берцовой кости для того чтобы уточнить состояние костного мозга проводится специальная программа которая показывает на состояние тканей внутрикостных структур и в данном случае мы видим зону отека выраженную которая подтверждает эти изменения к тому же мы параллельно можем просмотреть связочный аппарат что не видно абсолютно на ринг, при рентгенограммах вот и просмотреть состояние минисков ну, в данном случае есть повреждение минисков есть так называемая парамениевская киста, которая указывает косвенно о повреждении костных структур и о повреждении связочного аппарата коленного сустава. Этой больной будет назначено своевременное на лечение, и, естественно, клиника ее, так надеюсь, будет намного Лучше положительный результат наступит значительно быстрее. Если у женщин установлено импланты молочных залоз, проведение МРТ в этих выпадках дает наступные возможности. До проведения рентгенографии молочных желез, которая является золотым стандартом на сегодняшний день выявления рака молочной железы, можно провести абсолютно безболезненное исследование, безвредное исследование молочных желез на МР-томографии и можно сделать предварительное, допустим, заключение. Это не умаляет рентгенографию и не исключает ее, но это позволяет, допустим, исключить грубую патологию на начальных этапах. Ну, также можем э, посмотреть на этом аппарате с высокой точностью состояние импланта молочной железы. Сейчас очень много у нас реконструктивных операций проводится, э, в том числе и в городе Кировограде. Вот. Ну и иногда бывают различные разрывы имплантов, что осложняет течение заболевания при разрывах молочной железы, и поэтому своевременная диагностика, конечно же, в данном случае будет благотворно влиять на состояние пациентки. Головный музык. Как обслеживается при МРТ цей сектор организма? Ну, вообще, МРТ-томография является золотым стандартом для выявления заболевания головного мозга, как органических, так и острых. Ну, например, э остр острые инсульты, как ишемические, так и геморрагические инсульты. Э от скорости диагностики, от своевременной диагностики зависит состояние больного в будущем, своевременность лечения в будущем. Поэтому, конечно же, диагностика на таком аппарате, как наш анаэртомограф, э дает большой, большой козырь в руки врачей и клиницистов, которым в будущем будут лечить таких пациентов исследование, ну, например, для сравнения, я говорил, полчаса идет исследование головы в областной больнице, да, у нас при выполнении всех протоколов, полного протокола, а в полный протокол включается около 15 последовательностей, это различные по временным показаниям последовательности, они у нас идут в течение 7 минут. То есть мы можем за 7 минут сказать о состоянии головного мозга и о его сосудах без применения контрастного вещества. Почему? Потому что мы смотрим сосуды головного мозга без контраста. Пациентка, которая к нам поступила с клиникой ишемического инсульта, которая развилась буквально в последние, последние два часа, она была доставлена скорой помощью в клинику. И мы провели исследование, полностью протокол выполнен, и обнаружили изменения в веществе головного мозга, которое характеризуется как нарушение кровообращения в правой среднемозговой артерии, которая четко подтверждается на всех последовательностях, в том числе и на специальных программах, которые можно увидеть. Ну, вот, допустим, вещество мозга, и видно такие зоны, это зоны ишемии, которые показывают степень поражения вещества головного мозга. Для того, чтобы посмотреть, какие же сосуды участвуют в данной патологии, мы проводим исследование сосудистой системы головного мозга. Это бесконтрастное исследование головного мозга. Это просто так называемое нативное исследование. Для того, чтобы рассмотреть сосуды четвертого и пятого порядка, необходимо вводить контраст, что в принципе мы тоже выполняем. Власне, на сегодняшний день обстежитись можно на наивысшем уровне. будут финансы. Но вообще мы делаем абсолютно, как я говорил, абсолютно все исследования, в том числе мягких тканей, конечностей, спины, то есть по большому счету всего организма человека. Исследования мы проводим одновременно с синергизме, так скажем, с компьютерной томографией. Почему? Потому что магнитно-резонансная томография не является окончательным методом диагностики. Это дополнительный метод диагностики. Ну, например, нам нужно посмотреть легкие, нам нужно посмотреть кости при выявлении данной патологии. Ну, например, перелом большеберцовой кости. Тут без дополнительных методов исследования, уточнения состояния отломков, уточнения состояния кортикального слоя не обойдешься. И, конечно же, нужно проводить МСКТ, для того, чтобы посмотреть. МСКТ – это мультиспиральная компьютерная томография, которая у нас тоже есть на базе. Стоит 16-срезовый спиральный компьютерный томограф, который позволяет и сделать высокоточное, высокоинформативное исследование этой области и других областей. Если идется про обстежение черепной порожнины, что дает МРТ в этой Довольно много патологии, которую необходимо уточнить после ультразвукового исследования ультразвук является первичным методом диагностики, самым доступным. И после ультразвука очень часто необходимо уточнять состояние или паренхимы печени, или селезенки, или почек, или поджелудочной железы, то есть какого-либо другого органа. Вот. В зависимости от предварительной патологии, которая высказывается при ультразвуковом исследовании, врач-клиницист должен ориентировать пациента, Куда ему обратиться? Или на МРТ вначале, или на СКТ вначале. Почему я говорю или-или? Это взаимодополняющие методы диагностики друг друга. Ну, например, для исследования протоков и паренхимы печени проще всего, конечно, сделать МРТ. Для того, чтобы посмотреть наиболее точно лимфоузлы, допустим, параортальные. Конечно, лучше сделать СКТ, потому что срезы более тонкие, более качественное изображение, нет помех от дыхания, нет помех от э, сокращения сосудов. Поэтому в данном случае лучше сделать, конечно же, МСКТ. Э, ну что еще могу сказать? МРТ – один из передовых методов диагностики, как я уже говорил, и надо ним широко пользоваться. И я призываю врачей-клиницистов э, применять наш метод своей диагностики. Почему? Потому что он, естественно, поможет им в быстрейшем І злічені виявленої патології. В минулих випусках нашої програми ми вже показували сюжети про домашню йогу. А тепер у нас є шанс поспілкуватися з професіоналом. Наш співрозмовник Олександр Ожегов – сертифікований спеціаліст з техніки хатха йога. Як можна за допомогою цієї методики зміцнити наше здоров'я, дізнаємося з наступного сюжету. Я, допустим, я вообще не понимаю, в чем различие между разными йогами. Поэтому, если можно, в двух словах, что такое хатка-йога и в, в чем отличие от других методов йоги. В мире существует очень много направлений йоги, но хатха-йога именно направлена на работу с телом. И с помощью тела добраться до нашего сознания и поработать в гармонии с сознанием и с телом. Есть разные направления той же хатха-йоги, разные стили, которые были на юге Индии, на севере Индии. Есть тибетские стили хатха-йоги. Я преподаю что-то среднее, то есть, чтобы направить и поддержать здоровье человека, и психическое состояние его было тоже уравновешенное. Олександр Ожихов народився в 1979 році, навчався у Кіровоградському та переяславль Хмельницькому педагогічних університетах. За спеціальністю історик в 2007 році закінчив повний практичний та теоретичний курс йоги у центрі йоги Айенгара. Далі чотири роки продовжував удосконалювати навички та знання з йоги на різних тренінгах та семінарах. Сайт Олександра Хайтітіпілотус.юкус.юей Я так понимаю, что есть люди, которые могут заниматься йогой, есть люди, которым даже, может быть, это нужно заниматься йогой, а есть люди, которым по каким-либо там заболеваниям, проблемам со здоровьем просто нельзя э, этим заниматься. Расскажи, пожалуйста, поподробнее, чтобы люди могли в этом ориентироваться. Йогой может заниматься каждый человек, который может дышать. Но есть, да, действительно, ограничения есть, если у человека есть серьезные какие-то заболевания, проблемы то там должна быть только индивидуальная практика. Подбираются определенные упражнения, по времени идет корректировка, потому что в группе этого нельзя сделать. В группе мы занимаемся полтора часа, а какому-то человеку нужно заниматься полчаса или сорок минут, может быть меньше. Так что очень главное в йоге индивидуальный подход. Я знаю, что у тебя есть авторские подходы и какие-то индивидуальные разработки. Расскажи, пожалуйста, о них нашим зрителям. Я представляю Международную федерацию йоги корректного подхода к позвоночнику. Она заключается в том, что здесь действительно каждому человеку индивидуальный подход. Человек приходит, сразу на занятие человек не допускается, я с ним беседую около часа, узнаю, какие у него проблемы с позвоночником или какие-то другие болезни, и говорю ему, какие упражнения нельзя делать, или какие он упражнения на занятии, он может их даже пропустить, согласно своим проблемам, если у него есть грыжи, смещения дисков или что-то еще. Здоровый человек тоже может прийти на занятия, но я тоже с ним беседую, выявляя, какая цель у него. Потому что нужно, чтобы у человека была цель, и тогда результат пойдет очень хороший. А также у меня есть авторские методики по дыханию, работа с сознанием, некоторые направления. Я постоянно развиваюсь, езжу на разные тренинги. Процесс идет. Йогу можно сравнить, если привести так аналогию, с алмазом. У алмаза есть разные грани. Также и в йоге. Каждый человек приходит, и он получает от йоги что-то свое, может взять какую-то свою грань. Кто-то приходит в йогу для здоровья, кто-то приходит для духовного роста, кто-то просто поддерживает физическое тело в хорошей форме, и каждый человек получает для себя что-то свое. Йога дает каждому человеку то, что он от нее хочет взять. И самый главный принцип, мы не должны себя подстраивать под йогу, а мы должны йогу подстраивать под себя. Сейчас стало модно увлекаться там, разной нетрадиционной медициной, йогой, да, и легко получить информацию. Люди пытаются сами себе в домашних условиях заниматься, там, или по интернету, или по журналам, да, или обращаются куда-то, где абсолютно непрофессионально подходят к этим вопросам. Что нужно знать человеку, чтобы не нанести себе вред, если уж он захотел заняться йогой? К кому обратиться? Как узнать, что этот человек профессионал, что есть правильный подход? я бы рекомендовал людям прийти искать своего инструктора, ознакомиться, спросить у него, где он учился, есть ли у него какой-то сертификат. Я, к примеру, проходил обучение в Международной Федерации Йоги. У меня есть сертификат, который подтверждает мои знания. Я также постоянно езжу на новые семинары, обучаюсь, расту дальше. Потому что если человек начинает заниматься по книжкам или по видеозаписям, большая вероятность того, что он может получить травму, и дальнейшего дальнейшем он разочаруется в йоге, дальнейшего роста никакого не будет. У нас получается так, что люди приходят к неподготовленному инструктору или еще куда-то и занимаются йогой, а потом в итоге приходят заниматься йога-терапией, потому что йогой они уже дозанимались. Йоги очень важно, как и в других подходах, постепенно. То есть все осваивается по чуть-чуть, по чуть-чуть. Есть такой вот пример, к примеру, даже вот как человек загорает. Он вышел, а один человек Намазался кремом — это техника безопасности. Чуть-чуть позагорал и ушел, а другой лежит на солнце целый день, и он сгорает. То же самое и в йоге. То есть йога вас может обжечь, если вы э, не так подошли, а если вы занимаетесь постепенно, то это будет хорошо для вашего здоровья. И очень важно в йоге это индивидуальный подход, э, когда инструктор именно работает с одним учеником. Он учитывает э, все его физические данные, строение тела, э, болезни, э, психологические индивидуальность, и тогда Прогресс идет очень быстро, нет никакого отклонения, навредить практически невозможно. А когда это очень массово, то невозможно уследить за каждым человеком, и тогда могут быть какие-то проблемы. Где наши зрители могут тебя найти, куда им обращаться, если вот появится желание заниматься йогой? Студия йоги «Лотос» находится в городе Кировограде, на улице Пашутинской, 34В, на третьем этаже. Приглашаю вас всех посетить мои занятия и побеседовать со мной лично. До речи, окрім курсів йоги в Центрі на Пашутинській працює ще й досить талановита команда професійних тренерів з різних психотерапевтичних проблем. В чем суть существования и работы вашего центра? В чем вы можете помочь кировоградцям ну, оздоровиться? Главная миссия центра – это действительно помощь людям. И помощь в осознании тех ситуаций, которые с ними происходят. Потому что психическое здоровье на самом деле зависит где-то от проблем, с, которых, с которыми сталкивается человек. Он их не видит, не понимает. По психологическим моментам они уходят где-то... под подсознание – одна из самых сильных психологических защит – это вытеснение. И когда человек очень долго носит проблемы, даже иногда не проговаривая их, они потом проявляются в виде заболеваний, тех же психосоматических, в виде обострения конфликтной ситуации. И, в принципе, наши специалисты помогают. Наш центр как раз собрал специалистов очень-очень разноплановых для того, чтобы действительно ну, каждому человеку была помощь. До речі, 22 грудня одразу після розпіареного у мегамасштабі сумного прогнозу кінця світу в центрі пройде спеціальний марафон антидепресивної спрямованості для всіх, хто бажає вийти з армагеддонського стресу. В центрі практичної психології Альта состоится комплексне психологічне мероприятие, ориентированное на глибинну роботу з личностью під общим названием Квантовий перехід». Это будет тренинговый марафон. Он будет длиться 24 часа и предполагает участие людей, которые готовы к серьезным личностным изменениям. На фоне актуальных событий, связанных со означенной датой, мне представляется, что это очень целесообразный вариант времяпрепровождения именно в данном контексте. Постановлением правительства декабрьские и февральские концы света отменены и приурочены к июльскому с отработками в августе. Поэтому приходите к нам в декабре, и мы вместе посмотрим, что из этого получится. Конец света предлагаю праздновать в кругу семьи 21 числа, а сразу после приходите на марафон 22 в 11 в субботу, он начинается, чтобы дать людям выспаться перед и отоспаться после. В Центре практической психологии Альта. Продовжуємо спілкування з Олегом Рабаченком, начальником управління охорони здоров'я Кіровоградської обласної держадміністрації. Наступний його коментар з приводу серйозних змін в системі екстреної медичної допомоги, що тривають по всій Україні. Олегу Миколаївичу, зараз з'являються публікації стосовно реформи екстреної медичної допомоги. в чому суть цієї реформи? Це дуже важливо на даний час реформа, тому що вона об'єднує всю територію Кіровоградської області, як і інших областей в єдиний медичний простір. Тобто зараз таким чином проводиться реформування для того, щоб забезпечити максимально швидкий доїзд бригад швидкої медичної допомоги до постраждалих або пацієнтів, які викликають і потребують цієї допомоги. Для того, щоб зменшити час доїзду, необхідно зменшити територіальний відстань між. Місцем базування саме швидкої медичної допомоги, і того міста, де буде надаватися медична допомога. Для цього всі служби швидкої медичної допомоги в області об'єднуються в одне ціле. Поступово буде сформована єдина диспетчерська служба, об'єднана. І таким чином буде відсутня. Територіальна адміністративна таке перепони, які перешкоджатимуть ну саме саме доїзду бригад швидкої медичної допомоги, тобто це спростить доступність. Саме швидкої медичної допомоги наш народ завжди дуже лякається, коли взагалі йде мова про будь-яку реформу, і дуже багато застережень, що зруйнується робота швидкої допомоги. Що як вона не працювала, але вона працювала. А що можна сказати, де ці застереження є справедливими, а де це взагалі надумане? Насправді мова йде про впровадження закону про створення нової системи екстреної медичної допомоги. Навіть у законі не передбачене стратегічне реформування. Це елементи реорганізації. Я сподіваюся, деякі застереження є, бо люди, які залякані, самі провокують такі питання, пов'язані з тим, що ось там десь комусь не було наказано надання медичної допомоги. Але хочу запевнити. Всі, якщо ми будемо йти еволюційним шляхом, ми не будемо різких робити змін і плавним природним шляхом об'єднаються всі території протягом наступного року в єдиний медичний простір для надання медичної допомоги. Сподіваюся, що не буде ніяких проблем. Якщо зрозуміють місцеві громади депутати місцевих рад під час передачі автотранспорта і передачі саме медичних працівників, які задіяні в бригадах швидкої та невкладної медичної допомоги, тобто в бригадах екстреної медичної допомоги, що ніяких проблем не буде, тому що ті самі люди, які знаходилися, надавали медичну допомогу на цій території, вони і будуть надавати територію тим же мешканцям, тими же машинами, і будуть знаходитися в тих же приміщеннях, де вони були. Але фінансування буде в них тільки з обласного бюджету. Що це означає для самих тих працівників? Якщо фінансування з обласного бюджету, це для них добре чи погано? Я думаю, джерело фінансування не має значення. Вони своєчасно будуть тримувати свою заробітну платню. Чому можливо для них це буде краще? В них буде постійна курація з обласного центру черговими фахівцями обласного рівня, старшими лікарями швидкої медичної допомоги. Це можливість консультування під час надання медичної допомоги під час доїзду. Після визначення найближчка короткого маршруту для госпіталізації хворого в найближчу лікарню таким чином задіяність єдиного медичного простору дасть можливість всім лікарям швидше і скоріше надавати медичну допомогу і довозити до найближчого лікувального закладу, а не за територіальним розподілом важких хворих. хворобулегу Миколаївичу, Ви відносно нещодавно зайняли пост начальника управління охорони здоров'я. І багатьох людей цікавить, що ви за людина, який був шлях до, до цього ваш професійний шлях, якщо можна декілька слів, так дійсно. Я лише два місяці офіційно працюю на посаді начальника управління охорони здоров'я кервацька обласної державної адміністрації. До цього я працював головним лікарем при об'єднання міста Кіровограда. Тобто все своє життя пов'язане зі своєю роботою. Я працював в місті Кіровограді, але на різних посадах, перш за все, мені відома відома первинна ланка амбулаторна амбулаторно-поліклінічна служба, якою я займався. Був в минулому міським фахівцем з організації амбулаторно поліклінічної допомоги, обласним фахівцем сімейної медицини. За рахунок цього я в мене є досвід роботи з областю, тобто з районами, з центральними районними лікарнями. Іншими напрямками, які забезпечують сімейну медицину в області. Таким чином є можливість порівняти ну, в мене особистий досвід і саме в організації медичної допомоги і на території міста, і на території області. Сподіваюся, мені допоможе для більш ефективної роботи. Ми чекаємо на ваше запитання на електронну пошту. І не забувайте, здоров'я це найцінніший капітал.